начался кризис, то это длится на протяжении пяти лет. Вот это все не выплаты систематические зарплаты. Когда гасят они, когда по месяца, было даже ситуации, которые по полгода, то есть люди находятся на грани, как говорится, выживания. Просто это уже, извините, достало. Поэтому, насколько уже при Попкове сколько они обращались, даже звонили, у нас такая есть, славно известная, 1551, когда я звонил еще тогда, когда начал звонить, говорят, а вы не боитесь, я говорю, чего? Но я взял задал вопрос, где А мне говорят, не платит государство за льготников. Я говорю, ну извините. Есть, говорю, у нас реклама. В среднем, насколько я знал, раньше это 200 долларов в борт каждого троллейбуса. Ну, считайте, что 200, ну и так, клиенты. Ну, так, 500 баксов, долларов 500, 600, так собирают. Так скажу от я рассказываю, вот деньги, маршрутки, смотрите, у нас только было раньше 8 автобусных парков осталось 5. Но в каждом даже эти пяти автобусных парках есть маршрутки. Остальные автобусные парки переведены в режим маршрутных такси. То есть вы видели, большие автобусы ездят как маршрутное такси. То есть там деньги есть, но Куда они деваются, сам вопрос. Это не говорится там о том, что ботники там, но ну, это само собой, там государство, нюансы. Я, поэтому сама главная цель, вот, вот мы приготовили господина Бондаренко, револю, прежде всего, у нас есть коллективный долг, я уже говорил зарплата, допустим, аванс. И, как говорится, там уже аванс, ладно. Но соблюдайте хотя бы гадость. Потому что вот зарплата у нас ну, должна уже за тот месяц, 6-7 числа этого месяца уже должна была отдаться. Аванс у был осторожно, третий за этот месяц. Но этого нет. То есть коллективный договор пишется, но он не соблюдается. Раньше не балакалась с Бондарами? Сегодня в Да, первый раз мы встречаемся, потому что, ну, господину Попову, я помню, вообще попасть нереально было. А в Черновецкому я вообще молчу, он тут песню пел